Так, смазал я шаровую эту. Короче, смазал раз 10. Получилось только после того, когда горелочкой нагрел. И то вот. Масло в нее не зальешь. Взял керосин, разбавил с маслом. Керосин-то везде проникает. Ну, часть масла туда попала. Уже не скрипит. Нагрел ее специально, чтобы на горячую проверить. Вроде нормально. Ну, так-то все. Всем удачи.